du printemps, début d'été de cette année, on s'est rendu avec Erwan dans le Donbass, c'est-à-dire à l'est de l'Ukraine, avec pour objectif de travailler sur le territoire de la République populaire de Donetsk, pour un peu observer et comprendre quel était le ressenti des populations par rapport à l'intervention russe. Et puis ce qui nous intéressait spécialement également, c'était le ressenti des populations sur les régions, les territoires qui étaient conquis au fur et à mesure de cette avancée. Donc dans ce cas-là, il s'agit de Mariupol et des territoires un peu aux alentours qui allaient appartenir à la République de Donetsk. Et donc c'était de pouvoir travailler, de pouvoir récupérer le témoignage des personnes qui étaient sur place. On pourrait penser de prime abord que de toute façon là-bas tout le monde va soutenir le conflit, mais c'est pas si vrai que ça, puisque on s'est rendu compte en fait que déjà les personnes plus fidèles à l'autorité légitime de Kiev sont parties de toute façon depuis 2014. Mais à part dans les villes qui sont proches de la ligne de front, où on voit des combats, des bombardements réguliers, comme à Donetsk par exemple, où là le soutien de la population à cette intervention, il se voit sur les voitures, sur les t-shirts, sur les balcons, partout on voit des drapeaux russes par exemple, ou des drapeaux de la République populaire de Donetsk. Mais quand on s'éloigne un peu de ces localités-là, le soutien de la population n'est pas forcément présent et n'est pas forcément fort pour cette intervention militaire, notamment chez les plus jeunes. Et on a pu le voir aussi à Mariupol, des gens lassés par la situation, même pas une semaine après la fin des combats. Lassés, c'était un bien grand mot. Comme je disais tout à l'heure, l'intérêt c'est d'ajouter du fond en fait, d'aller se rendre compte sur place, de donner la parole aux gens, et puis de s'éloigner du brouillard de guerre avec les deux narratifs qui s'opposent sur le terrain de la communication à côté du terrain des combats, et de s'éloigner de la caricature tout simplement, et d'aller se rendre compte sur place. D'autant que les débats sont forts parmi les communistes, notamment à l'international. Il vient d'y avoir la 22e réunion internationale des partis communistes et ouvriers à Cuba, et seulement 27 partis sur les 78 présents ont voté une résolution sur la situation de la guerre impérialiste sur le territoire de l'Ukraine. Donc, résolution qui pour le coup est d'ailleurs très critique par rapport à la Russie, aux raisons qu'elle invoque pour avoir lancé cette offensive, mais qui reprend aussi à son compte les arguments des communistes et des progressistes qu'on a rencontrés dans le Donbass, en République populaire de Donetsk. Les arguments contre ce qui était devenu la vie en Ukraine. Donc, voilà. Finalement, il n'y a rien de très évident, et il vaut mieux se rendre sur place pour s'en rendre compte. Interroger les communistes du Donbass, c'était pour nous quelque chose de très important, puisque le début de l'intervention, de l'invasion militaire russe, a provoqué une rupture au sein du mouvement communiste. Je parle d'une rupture en termes d'analyse, ou disons une division plutôt, pas seulement sur le continent européen, mais au niveau mondial. Sur la question de savoir est-ce qu'il s'agit d'une guerre impérialiste ou bien d'une guerre de type défensif, comme le prétend Moscou. Et donc pour nous, évidemment, le fait de pouvoir avoir le témoignage des communistes même de Donetsk, c'était extrêmement important, puisque ce sont les premiers affectés par ce conflit, les premiers intéressés. Déjà parce qu'ils ont eu aussi un rôle premier dans la défense des populations locales. Ce sont des cibles particulièrement désigné par le pouvoir ukrainien issu du coup d'État de Maïdan en 2014-2015, qui est ostensiblement anticommuniste, et parce qu'il participe aussi bien politiquement que militairement à la défense de la République populaire de Donetsk. Donc leur positionnement vis-à-vis de ce qu'était l'intervention russe, de sa nature, c'était extrêmement important. Donc dans le cas de ce reportage que nous avons fait, on a eu la chance d'accompagner donc le secrétaire général du Parti communiste de Donetsk, Boris Litvinov, dans l'une des villes qui venait d'être prise, contrôlée par les séparatistes de Donetsk ou Donetsk. Donc ça a été très enrichissant de pouvoir comprendre un peu leur vision de ces 8 années de guerre, et surtout leur point de vue par rapport à la décision de Moscou. Ça va rester dans la vidéo, et la traduction c'est pour moi. Quelle est la situation du Parti communiste un peu avant l'opération? Est-ce qu'il est
déjà des représentants du gouvernement au niveau électoral? Comment était la situation du Parti communiste avant l'opération spéciale? Коммунистическая партия Донецкой Народной Республики образовалась официально здесь 8 октября 2014 года. Представители Компартии Украины, которые находились на этой территории, в Донецкой области, собственно говоря, и провели свой учредительный съезд вот практически 8 лет назад. На сегодняшний день это единственная реальная политическая партия, которая получила регистрацию в Донецкой Народной Республике. Есть еще общественные движения, такие как Донецкая Республика, Свободный Донбасс, но это не партии. Это общественное движение граждан. На первом этапе создания нашей республики коммунисты сыграли существенную роль. Или даже могу сказать, значительную роль. Достаточно упомянуть, что к моменту государственного переворота в Киеве рассыпалась вся прежняя политическая система украинская. И на этой территории целостной, структурированной организации осталась только одна. Это Коммунистическая партия Украины. Это к 2014 году. За моей спиной один из грандиозных памятников, символом Донбасса, памятник Ленину. Символ, ну, символ пролетарского Донбасса, можно так сказать. И вот именно коммунисты, и я в том числе среди организаторов их, призвали граждан нашей области, тогда область была, да, выйти на открытый протест после государственного переворота в Киеве. Это было 21 февраля 2014 года. 21 февраля, в ночь с 21 на 22, националистические силы, которые заехали в Донецк, хотели свалить этот памятник Ленину. Что они делают во всех городах и районах, куда бы они ни приходили. И вот мы тогда призвали выйти граждан на защиту, 21 встали в открытую, начали защищать, и с этого вечера начался открытый протест. Потом здесь было много палаток, много людей собиралось. Это стал центром протестного движения. Но первые стали коммунисты. Тогда у народа была одна идея, главная идея. Это федеративное устройство Украины. Народ Донбасса требовал федерации. Мы понимали, что на Западной Украине одни взгляды на дальнейшую жизнь в центре, несколько другие, которые корреспондировались с западными. У нас больше просоветские настроения. Мы требовали федеративного устройства Украины. Но тогда ни местные власти, и тем более не киевская власть, которая пришла в результате переворота в Киеве к власти, не смотрели, не хотели слышать наш народ. Хотя в Конституции, 5-я статья Конституции Украины, источником власти есть народ. Народ реализует свое право непосредственно через голосование или через выборные органы. Так говорит Конституция. И мы на это делали упор. После долгих, сложных митингов, которые здесь, мы думали, что дальше делать. Власть никого не хочет слышать. В конце концов, мы приняли по инициативе коммунистов, приняли такую формулу. Мы созываем съезд представителей территориальных громад, политических партий и общественных организаций Донбасса. Мы взяли курс на создав такого съезда представителей, широких представителей общественности Донбасса. Во всех городах проходили собрания людей на площадях, и путем прямой демократии на Древней Руси, это Вече еще называлось, да, путем прямой демократии собирались люди и говорили: давайте выдвинем вот этого человека на съезд. Кто за? Поднимали руки. Говорит: нет, этот человек не подходит, он неправильный, отставили. Следующего. Кто за? И вот таким образом формировались представители будущего вот этого съезда. Но нам было известно, я расписал тогда,
сколько представителей от каждого города, от каждого района должно быть. И вот этих представителей избирали по будним дням на площадях всех городов и районов нашей области. К 6 апреля, а это было воскресенье, здесь на площади собралось 10 тысяч народа, может 8, 10, может 12, ну много. И мне сдавали уже последние протоколы. Вот протокол избрания этого представителя на съезд, вот этого. И собрались уже почти 80% будущих делегатов съезда. У меня уже были протоколы. Кто эти представители от народа? Это было воскресенье, 6 апреля. Народ был возбужден. И потребовали пойти к областной администрации, вот туда, на площадь, там, где сейчас совет министров, и предъявить очередные многочисленные требования к власти. Власть, соберись вместе, мы тебе вручим послание народа. Это много-много раз было, но в очередной раз мы потребовали 7 апреля, в понедельник, в 12 часов, чтобы собрались областной совет, чтобы он в конце-то концов вынес свое мнение о том, что хочет народ. Мы после недолгого противостояния, час или полтора противостояния между милицией, которая защищала этот народ, это здание, народ зашел в здание и сказал: будем ждать тут до утра, пока не соберется областной совет, чтобы услышать его мнение. И этот 6 апреля в ночь, это был переломный момент. Встал вопрос, а что делать, если нас не услышат? Принять эту власть, которая в Киеве? Нет. Отказаться от дружбы и взаимоотношений с Россией? Нет. Предать дело отцов и наших предков, которые защищали эту землю? Нет. И тогда и я, и другие предложили, надо брать власть в свои руки. Если областной совет не согласится, нужно провозглашать свое государство. Тогда участники этого заседания говорят: ну нужны же какие-то документы. И предложили мне к утру подготовить проект этих документов. Я поехал домой. Сел за компьютер, у меня были заготовки некоторые, потому что, ну, у меня опыт был, я был депутатом многих советов, ну, разные образования, плюс высшая партийная школа, я международное право изучал когда-то, да, я поднял всю международную практику, и на основании международного принципа права народов на самоопределение, не наций, как некоторые иногда говорят, а право народов, есть такой один из 10 принципов. И этот принцип лег в основу нашего решения. И вот, пропуская множество этапов, утром 7 апреля не собрался областной совет. Я привез декларацию и акт о провозглашении. И еще решение было этого нашего общего съезда, который мы, собственно говоря, собрали. И 7 апреля в 12 часов 10 минут мы провозгласили создание Донецкой Народной Республики, приняли декларацию, акт и решение об этом, и проголосовали за это. Он помнит, рассказывал эти все эти этапы, да. Он помнит, что коммунисты были у власти, потом их немного отодвинули. Он помнит, что вы получали угрозы, помнит случай со взрывчаткой под машиной. Его интересует ситуация сейчас, в каком состоянии сейчас находится партия. После всех перипетий, когда я управляющий делами Совета Министров был, председателем Верховного Совета, я отвечал за референдум вместе с партией. Вместе с партией, не я один, вместе с партией. Эта партия была организующее звено, на которое держалась вся эта конструкция. После этого, в 2016 году, вы помните, наверное, или слышали о том, уже
уже у руля нашего государства стали не левые силы, а силы, ну, которым способствовали определенные либеральные круги России привели их к власти здесь, у нас. Ну, можно так сказать, да. Можно так сказать, да. Вот. Мы знаем, что в России очень много структур, которые, каждая из этих структур свои интересы преследует. И вот... интересы. И большинство российских структур политических не хочется, чтобы здесь доминировали левые взгляды на этой территории. Вот. Да. Поэтому коммунистическую партию все больше и больше и больше отодвигали сильнее, может быть, не больше, а сильнее, отодвигали от вопросов принятия решений, от возможности принятия решений. И в 16-м году, в мае 16-го года, мне и другим еще было, еще один был депутат-коммунист, всего было три депутата-коммуниста. Один погиб во время военных действий, командир славянской бригады Вадим Зайберт. Оставался я и профессор Рогозин депутатами парламента. И в 16-м году, в мае месяце, нам выразили недоверие. За то, что мы голосуем не так, как большинство. Это с улыбкой я сейчас произношу. Ну, в парламентах такого не должно быть. Но в нашем парламенте на то время так случилось. Но было обидно. Понятно, обидно. Но мы не сложили руки. Вот. Мы продолжали ту работу, которую мы вели. Мы начали укреплять партию, международные связи наши. И до начала, вот до февраля, до начала боевых действий, в партии было по идейным соображениям, не по административному давлению сверху, по идейным соображениям, почти 1100 человек. Я всем сегодняшним нашим руководителям много раз и многократно заявляю, что коммунисты здесь были всегда. Это пролетарский край, это край коллективистов, коллективизм здесь, дружба народов, интернационализм. Это в сердце, в крови многих здесь живущих. Это край больших предприятий. Да. Поэтому хотите вы того или не хотите, коммунисты здесь были, есть и будут. Да. Нас никто не запрещает здесь. Мы действуем свободно, но нет закона о политических партиях. 8 лет мы прожили в этой республике, за это время наш парламент, вот он тут вот находится в этом здании, не принял закона о работе политических партий. Нет закона. Одно из первейших требований нашей коммунистической партии – это политическое структурирование нашей республики. С мая 16 года ни депутатов, ни министров, нет. Сочувствующие есть, но коммунистов нет. Хочу еще такой момент подчеркнуть. Наше стремление поддерживать отношения с другими коммунистическими партиями играет на руку нашей республики. Мы сейчас установили связи с 45 коммунистических и рабочих партий мира. Прежде всего это КПРФ, конечно. Вот. Мы поддерживаем очень такие завуалированные отношения и с коммунистической партией Украины. Они там в подполье находятся. Вот. Хорошие отношения с германской коммунистической партией.
с итальянской, с французскими отдельными организациями Компартии, с новой коммунистической партией Британии, с коммунистами Соединенных Штатов Америки. Вот. Ну, можно перечислять очень много, с ближневосточными, да, много перечислять можно. Alors, ma question, justement, c'est, quelle est la position du Parti communiste par rapport à l'opération spéciale? Ну, теперь вопрос отношения Компартии к спецоперации. Я считаю, и это мои убеждения, что если бы Владимир Владимирович не принял вовремя это решение, то нам бы, нашей республике, оставалось бы день-два. Потому что все было готово с той стороны, чтобы начать нападение, активно занимать наши города. Донецк, Макеевку, Горловку. Все было готово. К середине февраля подготовлена операция по захвату нашей территории. Сколько бы мы продержались, я не знаю. Сколько бы мы здесь продержались, я не знаю. Может быть, неделю, может быть, месяц, может быть, мы выдержали, я не знаю. Но если бы войска Украины и все, кто с ними там, зашли бы в город, в Донецк, то отсюда выбивать их в Макеевку, в Донецк. Война в городах очень сложная. Вот нам Мариуполь это показал, что бы могло бы быть. И предвосхищая начало этой операции, я хочу подчеркнуть, что и Пушилин, и наше правительство, понимая, что ситуация накалена до предела, 18 числа мы начали отсюда эвакуацию детей, стариков, ну и всех, кто себя не мог себя поддерживать. За неделю до начала уже отсюда начали вывозить. За неделю, если мне память сейчас не изменяет, там 150-170 тысяч людей эвакуировали, прежде всего детей. Хочу еще одну особенность подчеркнуть. 21 февраля коммунист Тайсаев Казбек Куцукович, депутат Государственной Думы, в очередной раз выступил с парламента, с трибуны Государственной Думы, с требованием о признании Донецкой и Луганской народных республик. Интересно, что он выступал абсолютно в то же время, 21 февраля, тогда, когда мы 21 февраля 2014 года вот здесь впервые вышли сюда. Вот просто совпадение, день в день был. И это было уже многочисленное очередное выступление коммунистов, которые с 2014 года призывали признать республику, КПРФ призывала, да? И, наконец-то, парламент России принял решение признать и просил Путина подписать эти документы. И это случилось, то, к чему мы шли 8 лет. И еще одно слово. И понимая, что мы находимся на грани наступления украинских войск, в это время и наш парламент, и наш глава Пушилин, и коммунисты, мы все выступили тогда единым фронтом. Мы попросили Россию: Россия, ты нас признала, мы 8 лет шли к этому, помоги нам противостоять против прихода сюда украинских войск. И Россия сделала свой шаг. А те, кто не может, ну по возрасту, вот мне 68 лет, я не иду в армию, но я одел военную форму, у меня есть чем защищаться, ну да, я занимаюсь организацией помощи, и партия тех, кто здесь остался, организацией помощи как людям в тех регионах, которые освободили наши войска, и тем, кто воюет, тоже оказываем помощь. Очень большую поддержку КПРФ нам, конечно, оказывает, гуманитарную помощь, и лекарства, и продовольствие, и строительные материалы, и там много чего. Женщины наши очень сильно участвуют. В качестве члена коммунистической партии они участвуют или просто помогают МЧСникам?
Нет, это отдельная программа. Они самостоятельно. Вот то, что гуманитарную помощь, это по линии Компартии. Идет по линии Компартии. Ну, через МЧСников тоже помогаем иногда. Да, да, это. Но мы стараемся себя показать. Потому что сегодня другая политическая сила российская, которая доминирует там в России, да, вот, она сегодня, вот мы видим на бигбордах, вот они помогают, но это помогает государство российское. Вот. А так как они у власти сегодня, то вот создается впечатление, что ведущая политическая сила помогает. А то, что делается через КПРФ, это делается от народа, это не государство помогает, это народ вкладывает деньги, ресурсы свои, чтобы помочь нашему Донбассу. 98 гуманитарных караванов за эти годы. Около 14 тысяч тонн разных гуманитарных грузов направили сюда. 90 КПРФ. Это не государство, это КПРФ. Народ, коммунисты. Около 14 тысяч тонн. Да. Кроме того, большая программа по оздоровлению наших детей проводится коммунистической партией. Десять тысяч детей отдохнули в Подмосковье, лагерь «Снегири» такой есть, хороший. Это Зюганов и покойный Кобзон вели эту программу детскую, ну Кобзона уже нет. Вот Зюганов продолжает это дело, контролировать. И кроме того, ну это уже моя личная заслуга, так говорится, буквально позавчера я отправил 47 детей, это дети военнослужащих, дети погибших, дети вот с Петровки, с Александровки, вот, я отправил на море, на Черное море, в Форос, в детский центр, вот они там 20 дней будут отдыхать, и значительную помощь оказала КПРФ в отправке этих детей, вот, и еще одна благотворительная организация из Калининграда, ну, люди тоже близкие к КПРФ. Да. 20 дней не слышать вот этих взрывов здесь, да, 20 дней хорошо кушать, да, купаться в море, ну, это для детей, ну, хорошее, и для родителей подспорье хорошее, уберечь их. На Западе левые силы, то есть коммунистическая партия тоже, у них своя точка зрения на спецоперацию и вообще на политическую жизнь в мире. Они говорят, наша цель – это мир, просто мир. Для вас какой из вариантов ближе – просто мир или победа? У нас совпадает с многими левыми силами, мы за мир. Это первое. В этом плане у нас совпадает. Когда-то еще в 14-м, и в 15-м, и в 16-м еще году я предлагал Украине публично, через средства массовой информации, давайте договариваться о мирном сосуществовании. Мы помним, это еще ленинская, а потом и сталинская формула, мирное существование государств с различным общественным строем. Украина, у вас свои взгляды на жизнь? У нас свои. Давайте мирно разойдемся. Был период, когда это было можно сделать. И Минский процесс, и Нормандский процесс ни к чему не приводили. Потому что Украина, это очевидно, сегодня не является самостоятельным государством, суверенным государством. Украина – это инструмент в руках тех сил, которые не хотят, чтобы мир менялся. Мир, который установился последние 30, там, 40-30 лет, да? После того, как Советский Союз прекратил свое существование, в мире доминировала одна сила. Сила доллара американского и все, кто вокруг этого стоит. И очевидно, что сейчас в наши дни происходит коренная историческая эпохальная ломка всего мирового устройства.
мы оказались на острие этого эпохального перелома. Донбасс и Украина. И на нашей земле происходит столкновение нескольких систем. Старой системы, американской, англосаксонской, могу даже так назвать, и русской, славянской, евразийской, в конце концов. С моей точки зрения, коммуниста, такое государство, как Украина, не имеет дальше смысла существовать этому государству. Украина собрана с разных кусочков исторических. Русского, польского, венгерского, литовского, турецкого, румынского. Вот конгломерат такой. Да. В разные времена по-разному. Но последние 200-300 лет мы все были объединены вокруг русского мира. И нам понятно, особенно на Донбассе здесь, что если мы будем все вместе, то у нас есть шанс выживать в этом глобальном мире. Если нас будут делить на части, разрывать, нам жизни не будет. Нас придут и завоюют. Компартия Донецкой Народной Республики сейчас занимается тем, что восстанавливает те на украинских территориях, которые сейчас освободили. Мы восстанавливаем партийные структуры там. Мы находим коммунистов там, находим актив там и начинаем создавать то, что за 8 лет украинская власть скрутила и уничтожила. Линии российской. И в курсе ли вы вот этого разногласия? Ну, сначала первый вопрос. В курсе ли вы? Да, в курсе, в курсе. Не, ой, или это кого? И дом. Для вас война не в империалистической войне. Россия сейчас. Я бы термин «Россия империалистическая» я бы не употреблял. Я сейчас скажу почему. Россия капиталистическая, да. Капиталистическая Россия, но не империалистическая. Империалистическая, которая стремится завоевывать новое пространство себе жизненное. Россия нового для себя ничего не завоевывает. Россия возвращает то, что было потеряно в результате развала Советского Союза, ну или, если хотите, может быть, бывшей Российской империи, России, Советского Союза. Разве Донбасс или Украина – это американская земля? Или это французская земля? Или это итальянская земля? Нет. Это русская земля, славянская земля, евразийская земля. И мы здесь между собой разберемся. Капиталисты, коммунисты, социал-демократы. Мы сами будем разбираться. А мы видим, что с той стороны за деньги купленные олигархи украинские, американское оружие, европейское оружие накачивать, чтобы этот конфликт внутри братских народов, по сути, чтобы этот конфликт разгорался. Он ослабляет и Россию, и нас ослабляет, и Украину. А в конце концов он ослабляет и весь мир, и Европу, и весь мир. На нашей земле нам еще предстоит побороться за общественно-политический строй, за будущее. Российской земле, Донецкой, Украинской, там, ну, той бывшей Украинской. Нам еще предстоит побороться. Non, c'est un pompier d'urgence, c'est pas un pompier de... Je sais pas, mais j'ai vu un gros flash dans le ciel là-bas. Ça tire encore. Ça tire encore. Но сначала нужно освободиться от идеологии фашистской, самой вредной, самой подлой, ну и самой ненавистной для всего человечества, в общем-то. Фашизм – инструмент в руках капиталистов, самый такой острый, самый… Это альянс. Ouais, une alliance stratégique entre
la Russie, la bourgeoisie russe ou slave et les communistes pendant un moment comme un front national. Можно ли говорить? Нет, о союзе нет, нельзя говорить, нет, нельзя. Так хотят представить дело некоторые капиталисты или буржуазная пропаганда хочет так представить. Мы знаем изречение и знаем формулу, что политика есть это искусство возможного. Можно ли сегодня на завтра совершить социалистическую революцию в России? Нет. Нет. У нас можно здесь установить коммунистическое правление? Тоже нет. Но уничтожить фашизм – это дело и российских властей сегодняшних, и коммунистических, и коммунистов, и наших, и российских. Вот уничтожение фашизма вот здесь, на этом, ну, на этой почве, на этой площадке, мы можем сойтись. На платформе. Но мы, глядя на телевидение российское, практически каждый день по телевидению, политических ток-шоу, мы слышим один и тот же вопрос. Нужна идеология. Нужна идеология. О какой идеологии идет речь? И все ищут, какую же идеологию? Какую же идеологию для России и для нас? Как крути не верти, идеология получается социалистическая и советская. Наш народ хочет социальной справедливости или вообще справедливости. Вот русские или славянские народы, у них прямо вот в душе, в голове, в сердце справедливость – это наше кредо. А справедливость у нашего народа ассоциируется с социализмом, с советским образом построения нашего общества, вот, ну и с Советским Союзом. Я хочу уточнить одну вещь. Вот у меня на куртке флаг Советского Союза. Да. Через полгода мы будем отмечать столетие образования СССР. Мы и российские, даже сегодняшние капиталисты России вынуждены. Уже они это по телевизору говорят, речь идет о союзе государств. Не единой и неделимой России, за что боролись Деникин, Колчак и Белая гвардия, а союзе народов и союзе государств. Сейчас мы знаем союз Белоруссии и России. Он тяжело идет, но центростремительные силы вот, все равно сближаются. И вот мы, Донецкая республика, Луганская, другие республики в той или иной конфигурации, мы готовы стать частью этого союза. И другие территории, которые сейчас освобождаются нашей армией, российской армией, могут последовать нашему примеру. Потому что вот в союзе, да, будет Россия объединять этот союз, да, но в союзе наше будущее. Сегодня нельзя взять и всех загнать в Россию. Ну так, это неправильно. Разные народы по-разному воспримут это. А вот добровольное вхождение в этот союз – это то, что сделал Ленин 100 лет назад, добровольное вхождение. К этому стремятся и коммунисты и Донецкой Народной Республики, и коммунисты Российской Федерации. И при определенных условиях, я думаю, и Путину, и его ближайшему окружению это тоже выгодно. Почему выгодно? Потому что, объединившись в новый союз, можно создать новое государство. Можно вновь баллотироваться в президенты большого государства, можно вновь создавать новое правительство, можно менять общественно-политическую систему в новом государстве. Это выход из создавшегося сегодняшнего тупика капиталистического. Есть еще одна простая, но очень сложная вещь. Можно собрать сегодня представителей Белоруссии, России, наших республик, других, и сказать, мы денонсируем Беловежские соглашения.
помните, в Беловежской пуще собрались 4 пьяницы? Тогда никто не советовался с народом. Никакие парламенты не принимали решения. Да. 4 человека выпили и решили. Да, все. И эпохальное решение принято. А сегодня парламенты могут поручить своим главам государств, могут рассмотреть этот вопрос, сказать, денонсировать и сказать, новый союз, не новый, а мы продолжаем дело того союза, который был. По идеологии мы еще посмотрим здесь. И тогда то, что происходит у нас, это внутреннее дело внутри этого союза возрожденного. И тогда это наше внутреннее дело, и любое вмешательство сюда, это вмешательство в дела других государств. Это еще один путь к объединению в союз. Объединению в союз. Как получится, я не знаю. Но я уверен, что союзу быть. Ça peut être une union avec des politiques capitalistes. Ну да, это будет союзом с политической, с капиталистической политикой. Внутри, понимаете, союз, если такой союз состоится, то он будет напоминать на первых этапах приблизительно ленинский этап, вот неповский. Вот. Ну или прообраз китайского сегодня, вот, механизма государственного устройства, где под где существует долгосрочное планирование, долгосрочное, среднесрочное планирование, где базовые отрасли находятся в руках государства, где государство влияет и на капиталистов, и на пути развития своего государства. Капиталистический мир подходит, ну, как бы к своему завершению. Ему некуда больше расширяться. Расширение дальше некуда. Весь мир уже поделен на части. Поэтому мир должен быть разделен на глобальные группы государств и интересов. И у евразийских народов, славянских евразийских народов, есть свой глобальный интерес в этом мире. И так как мы коллективисты, интернационалисты, многоконфессиональное наше общество, да, с практикой социального строительства нашей государственности, мы рано или поздно придем или станем на путь социалистического развития.